активисты приемной народного депутата Украины Андрея Белецкого приехали в Пущу водиться для того, чтобы узнать о проблемах местных жителей и рассказать им о плюсах органа самоорганизации населения. В ходе общения активисты объяснили, что ОСН создается местными жителями с целью ведения общественного контроля работы власти, а также для решения общих проблем по месту жительства. Вот для меня лично проблема. В нашем доме, в шестом доме, с 1978 -го года я там проживаю. Почтові ящики. Прийшли негодності. Я зверталася в ЖЕК. Ну, як завжди, ну раді, не сьогодні, не вчора немає коштів. Ну, у мене в основному це питання на сьогоднішній день, що погані скриньки. Дуже раді, що на нас звернули увагу. Але в нас от почнуть красити. Такий запах і краски, знаєте, які зараз. І форточки, наприклад, у мене на третьому поверсі частина форточки заклинилась, ця, що от парадного, вона відкривається, на вулиці немає. На четвертому вісить. І ми вже говорили, ми вже і зверталися. І зараз виконує обов'язки, я не знаю, хто він у нас тут в ЖЕКу. Кажу, форточка не відкривається. Дворничка просила одна з четвертого поверха дворничку, передайте, нема кому робити. Ну це таке, зробили укруплення, а звертатися треба на центральну диспетчерську, А сюди я не знаю, коли воно дойде, а в нас проблеми. От завтра почнуть красити, то це невероятний запах буде, Невероятний. В Пощівадіксе актуальні проблеми в сфері ЖКХ із транспортом. нам отключили газ. Почему? Потому что тот, кто заключил договора, Гелиус ЛТД, расторг все договора с, с поставщиком этим. В общем, Гелиус ЛТД, который базировался, наверное, я даже не знаю, как его хозяином назвать, наверное, нельзя. А хозяин тот, который украл, скажем, а кто украл, сейчас непонятно. В общем, в общем-то, это Януковичи Янукович и его окружение. Отключили газ якобы за неуплату. Ну а как мы можем платить, если мы сейчас платим за электричество, но ну, мы сами, мы платим по жилищным тарифам, мы считываем все. Нам не предъявляли никогда ничего, нас переселили сюда люди, кто-то там оплачивал все. А теперь якобы там около миллиона долга или там 700 тысяч долга или что. Мы говорим, мы не сможем эти деньги оплатить, но их никто не сможет из простых людей оплатить деньги. Давайте мы начнем с чистого листа и будем вам оплачивать то, что по жилищным тарифам, то, что мы будем сжигать. Но никто нам навстречу не идет в этом вопросе. То есть мы уже куда только не обращались. Мы везде обращались. И по сей день обращаемся, но ну, как-то все безрезультатно. Ну, Проблема с транспортом. Хоть бы транспорт э, шел э, в час пик. В час пік, тому що хоча б там з 7 до 9 і вечором, коли люди вертаються з роботи додому. Тому що ми стоїмо півчаса, Ми можемо стояти на нивках, чекати цю маршрутку півчаса. Стоять величезні очереді, величезні, просто величезні. Дві маршрутки зразу заповнюються, а вони ж то йдуть в перерві одна за другою. Там треба чекати 20 хвилин чи 25, коли мороз. Люди мерзнуть. Ми хворіємо, да. це погано. Сегодня активисты приемно народного депутата Украины Андрея Белеского были в Пуще Вадиса, где общались с местными жителями интересовались проблематикой, которая на сегодняшний день больше всего их волнует. Все обращения мы записали и постараемся в кратчайшие сроки помочь решить их вопросы.